В этой программе мы не только разберемся, как правильно сажать базилик, но и сделаем это вместе. А еще я расскажу, как правильно черенковать и ухаживать за растением. Ну а в конце мы приготовим самое вкусное и популярное блюдо из базилика – пасту с соусом песто. Знаете выражение «растет как трава»? Это значит, растение абсолютно не требовательно к уходу. Но есть травы, которые заслуживают особого внимания. С вами Анна Акинина, нетипичный фермер, и сегодня я расскажу вам, как справиться с базиликом. Базилик бывает разнообразных видов: крупнолистный, мелколистный и, конечно, у базилика много цветов: шоколадный, зеленый, лимонный и даже черный и красный. И, конечно, бывает много вопросов: стоит ли сеять на рассаду базилик, либо проще посеять его сразу в открытый грунт. Семена у базилика очень мелкие, и желательно высевать их рассадным способом. Такая рассада быстро укоренится и будет радовать вас своим ростом в течение всего лета и даже осени. Из базилика, кстати, прекрасно вырастает микрозелень, и уже через 5 дней вы получите ароматные маленькие росточки. Мы сейчас посадим с вами рассаду, чтобы вырастить именно взрослое растение. Я расскажу о всех нюансах. А пока замешаем грунт. Нам понадобится грунт на основе торфа. Добавим разрыхлители. Я сегодня буду использовать песок. На литр грунта понадобится примерно 150 мл песка. 1 чайная ложка золы и органическое удобрение простим, приблизительно 3 грамма. Все тщательно перемешиваем. В емкостях обязательно делаем отверстия. Я буду сеять в обычную кассету. Я предпочитаю сеять сразу в отдельные стаканчики, чтобы не пикировать и не пересаживать рассаду. Если ваша почва пересохла, то нам нужно активировать полезные бактерии, которые находятся в ней. И желательно добавить их дополнительно. Перед использованием хлореллы лучше взболтать. В ней допустим небольшой осадок. Хлорелла отлично работает с молочно-кислыми бактериями. И можно делать вот такой вот коктейль в одной лейке. Суспензия хлореллы – высокоэффективный биологический активатор роста и развития растений. Насыщает почву натуральными питательными веществами, улучшает ее состав, способствует формированию необходимых ферментов, понижает заболеваемость растений, устраняя оксиды тяжелых металлов и пестициды. На моем столе вы видите базилик рози, он фиолетового цвета, и базилик маркиз. Зеленый, мелколистный, он отлично держит форму и может составлять вам композицию как декоративное растение. Самая распространенная ошибка дачников – то, что они сеют базилик очень часто. Когда базилик начинает активный рост, он мешает друг другу, и поэтому часть растений просто загнивает. И если вы посадили много растений в один горшочек, то их необходимо рассадить, либо сразу сейте по одному растению в одну плошку. А густоту растению нам дадут регулярные прищипки. Я раскладываю семена по поверхности. Если вы не уверены в качестве семян, можете положить на один горшок 2 семени. Семена базилика отлично всходят при поверхностном посеве, но если вы хотите засыпать, я рекомендую это делать вермикулитом, а не грунтом. Для парникового эффекта мы обязательно накрываем наши всходы пленкой и снимаем ее сразу, как только проклюнутся наши семена. А уже через 10-14 дней после всходов ваша рассада будет выглядеть
Вот так будет иметь 2-4 настоящих листочка, и ее уже можно смело высаживать в открытый грунт. Предпочтительный возраст высадки рассады базилика на постоянное место от 2 недель до 35 дней. Я использую. А если вы не хотите много времени и сил тратить на выращивание рассады, вы можете начеренковать базилик, посадить его в парничок, и уже буквально через 7 дней он отлично укоренится. Укоренять растение мне нравится не в обычной воде, а в агровермикулите. Вермикулит отлично удерживает влагу, и корневая система по нему распределяется очень равномерно. Сейчас мы нарежем с вами черенки с разных растений. У меня есть более взрослый базилик, совсем молоденький. Выбирайте черенки с тонким стеблем и не используйте те, у которых стебель имеет внушительную толщину. Наверняка вы покупали базилик в продуктовом магазине в маленьких горшочках. Вот с таких растений тоже отлично собирать черенки. Убираем лишние листья. Для укоренения достаточно 2-3 настоящих листочков. Слишком крупные листья можно обрезать пополам. И вставляем наше растение стеблем в вермикулит примерно на глубину 1 сантиметр. И накрываем наш парник крышечкой. Ставим под фитолампу, либо на солнечный подоконник. Таким образом базилик очень быстро укоренится. А вы знали, что базилик используют для приготовления напитков? Сейчас мы приготовим с вами вкусный и ароматный чай. Добавляем листья базилика, зеленый или черный чай, и по желанию можно добавить лимон или другие фрукты. Настаиваем 15 минут, и вкусный ароматный чай готов. Какой аромат! Приятного вам чаепития! Что же можно приготовить из базилика? Конечно, соус песто. Эта знаменитая приправа пришла к нам из Италии. Песто отлично сочетается с рыбой, мясом и, конечно, овощами. Но самое традиционное сочетание – песто с пастой. Так что приготовим именно это блюдо. Будем варить спагетти и приправлять его песто. У меня как раз закипела вода, солим и добавляем спагетти. Спагетти должны быть именно из твердых сортов пшеницы. Спагетти варятся около 8 минут, а мы пока приготовим соус. Для приготовления песто нам понадобится базилик, лимон, чеснок, пармезан, орехи и масло, подсолнечное либо оливковое. В идеале песто перемалываем в ступке, но можно воспользоваться блендером. В ступке получается более однородная консистенция, но мы будем использовать с вами ленивый метод. Взвешиваем все ингредиенты. Кстати, исторически песто делали с кедровыми орехами либо фундуком, но вы можете добавить любые орехи, в том числе фисташки, грецкий, фундук или миндаль.
Берем базилик, как здорово, что растет он в моей фитостене прямо на кухне. Выросло его достаточно много, и для приготовления мы используем листья, не используем стебли, они дают дополнительную горечь. Добавляем 2 зубчика чеснока. Можно немножечко порезать. Теперь все тщательно перемалываем. Добавляем немного соли и натираем на терке сыр. У меня это пармезан. Лучше использовать сыр твердых сортов с выдержкой более 12 месяцев. Это создаст более насыщенный вкус и аромат. Добавляем масло, сыр, для тех, кто любит кислинку, можно добавить сок лимона. Примерно 1 столовую ложку. И еще раз пробиваем все блендером. А теперь поставим разогреваться сковородку. Для чего? Для того, чтобы правильно смешать песто с пастой. Так делают итальянцы. Добавляем воды приблизительно 1 столовую ложку и накладываем спагетти и песто. Ну что, украшаем нашу пасту, добавляем немного свежего песто, это придаст еще больше аромата. Сверху посыпаем тертым сыром. И, конечно, украшаем свежим базиликом. Ну что, наша паста готова. Желаю вам приятного аппетита! А я желаю, чтобы ваш базилик рос крепким, здоровым и, конечно, ароматным. С вами был нетипичный фермер Анна Акинина. Увидимся в следующих видео.